Мобильный компьютер, переносное, носимое вычислительное устройство. Ноутбук, лаптоп. Субноутбук, уменьшенная версия ноутбука, в настоящий момент активно замещаются на рынке нетбуками и ультрабуками. Нетбук, субноутбук с относительно невысокой производительностью, диагональю экрана от 7 до 12 дюймов, низким энергопотреблением, относительно невысокой стоимостью и небольшим весом, предназначенный в основном для выхода в интернет и работы с офисными приложениями. Термин предложен компанией Intel и применяется в основном его процессор iOS Windows, однако впервые применен в 1999 году компанией Pshen. Действовали с момента его появления до конца 2012 года, когда ведущие производители ASUS и Acer заявили о завершении производства моделей категории Netbook 1. В настоящий момент сняты с производства, но в продаже имеются. К нетбукам относятся Chromebook, Smartbook, субноутбук с диагональю экрана от 5 до 10 дюймов, построенный на аппаратной платформе того же класса, которая используется для смартфонов и интернет-планшетов. Аналог нетбука, однако используется, как правило, процессоры архитектуры ARM, MIPS или иные, несовместимые с Intel архитектурой, и специализированная операционная система. В настоящий момент ушли с рынка. Ультрабук – ультратонкий и легкий субноутбук, обладающий еще меньшими габаритами и весом, с 2011 года. Handheld PC, HPC, клавиатурный карманный компьютер, выполненный в раскладном или раздвижном форм-факторе, выглядит как уменьшенный ноутбук. Его можно положить на дно ладони и печатать на клавиатуре другой рукой. Ультрамобильный ПК UMPC – спецификация на мобильные компьютеры небольшого размера с 2006. Планшетный компьютер, таблет-компьютер или же электронный планшет – собирательное понятие, включающее различные типы компьютеров, устройств с сенсорным экраном. Планшетный персональный компьютер, таблет-PC, полноразмерный ноутбук, относящийся к классу ПК, оборудованный сенсорным экраном. Интернет-планшет, интернет-таблет или веб-таблет, веб-планшет или пад-таблет, пад-планшет, блокнотный планшет или веб-пад, веб-блокнот или серф-пад, веб-серфинг-блокнот, мобильный компьютер с диагональю экрана от 5 до 11 дюймов, построенный на аппаратной платформе того же класса, которая используется для смартфонов, также Microsoft таблет PC. Планшетный нетбук, портативный ПК, совмещающий в себе признаки нетбука и интернет-планшета. Pocket PC, RRS или PPC – общее название устройств с сенсорным экраном, работающих под управлением OS Windows Mobile. Slate PC – тонкий персональный компьютер, компактный вариант планшетного ПК с диагональю экрана от 7 до 11 дюймов, предназначенный для конкуренции с интернет-планшетами. Мобильное интернет-устройство Mobile Internet Device (MID) – компактные компьютеры с диагональю экрана от 4 до 7 дюймов, предназначенные в первую очередь для просмотра веб-страниц и работы с веб-сервисами, выполненные в любом форм-факторе. MIU как отдельный класс были выделены компанией Intel. КПК – карманный персональный компьютер. Термин «коммуникатор» используется для обозначения КПК с добавлением функциональности мобильного телефона. Смартфон, мобильный телефон, сравнимый по функциональности с КПК. Мультифон – разновидность названия устройства, выполняющей функции смартфона на устройстве с диагональю порядка 4, 3,5, 4, 4,3, 4,5 и 5 дюйма, предложенного фирмой Prestige 2. Фаблет, также планфон, большой размер, как считается, придает им некое сходство с планшетами. Источник не указан. 869 дней. Класс устройств, смартфон или коммуникатор с сенсорным экраном диагональю от 5 до 10 дюймов и более, сочетающих в себе качество смартфона и мини-планшета. Портативная игровая система. Электронный переводчик. Электронная книга. Носимый компьютер – компьютер, который можно носить с собой на теле, что-то среднее между наручными часами и ноутбуком. На данный момент нет четкой спецификации стандартов для данного устройства. Мобильный компьютер – переносное, носимое вычислительное устройство. Ноутбук, лаптоп. Субноутбук – уменьшенная версия ноутбука, в настоящий момент активно замещаются на рынке нетбуками и ультрабуками. Нетбук – субноутбук с относительно невысокой производительностью, диагональю экрана от 7 до 12 дюймов, низким энергопотреблением, относительно невысокой стоимостью и небольшим весом, предназначенный в основном для выхода в интернет и работы с офисными приложениями. Термин предложен компанией Intel и применяется в основном его процессор iOS Windows, однако впервые применен в 1999 году компанией Pshen. Действовали с момента его появления до конца 2012 года, когда ведущие производители ASUS и Acer заявили о завершении производства моделей категории Netbook 1.